Уважаемые друзья, зачастую возникает необходимость обслужить уже поизносившуюся трещотку. Со временем, естественно, пока трещотка работает, вот этот механизм храповой, при частом переключении и вращении он начинает изнашиваться. На складе есть ремкомплекты вот такого типа, которые позволяют вставить практически в любую трещотку компании Кобальт. Сейчас я покажу, что это делается очень быстро и легко. В принципе, нам понадобится для этого буквально 1 минута времени и пара отверток. Одна обычная плоская отвертка и вторая Торкс 9 для того, чтобы открутить вот эти два винта. Для начала снимаем флажок вот этот, то есть плоской отверткой, аккуратно его поддев, вынимаем его из вот этого вот стопорящей оси. И дальше отвинчиваем просто два винта, звездочки, и снимаем крышку непосредственно с конструкции храпового механизма. То есть его можно отсюда вынуть и затем отсюда вынуть собачки. Вот эта вся часть, она меняется вот на такой вот механизм, как вот указано на этой картинке по мере ее износа. Это экономично, это выгодно, и эти храповые механизмы доступны, и рекомендуется их, конечно, продавать. Собирается все тоже очень легко, раздвигаются собачки, ставится обратно храповой механизм, одевается крышка, завинчиваются оба крепежных винта, устанавливается обратно флажок и фиксируется вот этим вот такой вот характерной насечкой с топорящим штифтом. Все, вот он защелкнулся, очень хорошо видно, что трещотка собрана обратно. То есть храповой механизм работает в обе стороны и в среднем положении вращается свободно. Собственно, на этом все. Буквально 1 минута, и все у нас готово.